Ребята, всем привет, с вами канал Ратвелледа Сарка Гав. Сегодня будем наблюдать за тем, как Сарка будет засыпать. Сейчас она храпела. Я лежу со своей собакой на моей кровати. Только знаете, что никогда не делайте так, чтобы ваша собака спала, потому что собака должна не занимать ваше ложе. Ребята, я тут посмотрела грустное видео. Вроде нормально. Давайте, типа я уснула вместе с ней. Смотрите, вот моя собака. Сейчас будет наблюдать за долгим процессом. Давайте пойдем. Спи, моя красота. Спи, моя мать. Ребят, я надеюсь, что слышно этот храп. Сара храпит, да, ребят. И еще пришли мне фотографии в ВК Виктория Рябцова или Ратвелледа Сарка Гав по-английски. Те моменты, которые я сейчас запечатлю, но не смогу сфотографировать. Дети, сейчас даже некрасиво. Ребят, давайте я оставлю Сарку в покое, я тут лежу под одеялкой, а Сарка без одеялки, так как она собака, ей жарко, но мы лежим вместе, ребят. Да, я не ошибаюсь, я смотрю видосики, то есть Сарка просто лежит, я ее глажу там одной рукой, а другой рукой смотрю видосики. Но подписывайтесь на канал, ставьте лайки, всем пока.